Перестали поддерживать гендерные центры регионов, регионах. Практически во всех областных центрах уничтожена посада гендерного разника. Буквально в одной из двух областях она сохранилась, хотя показатель что было хорошо. Функции гендерной политики передали в 2012 году Минсот политики. Еще года полтора те уже отказались, а эти еще не принялись, Поэтому произошел колоссальный. Плюс была целенаправленная информационная кампания Батьковского комитета против гендерной политики. Ну вот и, соответственно, на сегодняшний день государственная программа реализации гендерной политики, как документы, финансирование от нее от государства ждать не приходится в связи с экономической ситуацией в стране. Особое значение приобретает от сектора общественных организаций, гендерных экспертов в реализации этой политики. В Украине именно особенность Украины в том, что как раз реализации гендерной политики и этими продвиж... продвигателями этого вопроса как раз были общественные организации гендерные эксперты. И работали они через разные инструменты. И это в частности инструменты адвокации, инструменты исследования гендерных, широких информационных компаний, тренинговых компаний, особенно тренинговых компаний было очень много Украине проведено. И на сегодняшний день это будет, остается и будет один...